Обзор главных событий дня вашему вниманию представляет информационная программа «Новости». В студии Насиба Гулямова. Добрый вечер. В городе Душанбе под председательством Республики Таджикистан проходит 41-я сессия Межгосударственного совета по геодезии, картографии, кадастру и дистанционному зондированию земли государств-участников СНГ. В ходе заседания специалисты обмениваются лучшими практическими навыками и инновациями в своей сфере, при этом выдвигают новые идеи и предложения, определяют перспективы, направленные на всестороннее развитие сотрудничества в рамках данного Межгосударственного совета. Тему продолжит мой коллега Карим Хайдар. 41-я сессия Межгосударственного совета по геодезии, картографии, кадастру и дистанционному зондированию земли государств-участников СНГ проходит в городе Душанбе под председательством Республики Таджикистан. В работе сессии принимают участие главы делегаций из Азербайджана, Армении, Беларуси, Казахстана, Кыргызстана, Молдовы, Российской Федерации и Республики Узбекистан. В повестку дня 41-й сессии включены вопросы о выполнении решений 40-й сессии Межгосударственного совета и о достижениях государств-участников СНГ, о выполнении мероприятий по реализации пилотного проекта по инфраструктуре пространственных данных, о выполнении задач, реализуемых в рамках рабочей группы по системам координат и высот, о результатах деятельности рабочей группы по географическим названиям, о результатах деятельности рабочей группы по разработке словаря современных терминов, применяемых в сфере геодезии, картографии, геоинформационных систем, кадастра и дистанционного зондирования земли, о результатах работ базовой организации СНГ Московского государственного университета геодезии и картографии, о результатах деятельности рабочей группы по выработке предложения о сертификации и легализации на рынке профессионального труда государств-участников СНГ, документов о дополнительном профессиональном образовании в области геодезии, картографии, кадастра и дистанционного зондирования земли, о результатах деятельности рабочей группы в сфере управления геопространственной информации, обмен лучшими практиками и инновациями в области геодезии, картографии, кадастра и дистанционного зондирования земли. В ходе пресс-конференции главы делегации дали исчерпывающие ответы на вопросы представителей средств массовой информации. Мы договорились, мы будем обмениваться лучшими практиками, мы будем учить людей, мы будем работать над научными разработками вместе. И за прошлый год мы уже продвинулись в этом направлении. Мы работаем совместно с коллегами по теме кадастровой оценки. Это большой пласт работы, потому что касается вопросов налогообложения наших граждан и развития экономики, бюджетной сферы наших государств. Мы работаем вместе над созданием кадастровых систем. Потому что на сегодняшний день кадастровые системы – это полностью автоматизированные системы, опирающиеся на пространственные данные, позволяющие гражданам оперативно получать государственные услуги. И совершенствование государственных услуг – это еще одно направление совместной работы с Республикой Таджикистан. Очень важно слышать, что происходит в каждом из наших государств. У каждого есть отличные наработки, которые могут быть применены в иных государствах. Нет времени на ошибки. И поэтому мы собираемся ежегодно, а в межсессионный период работают созданные государственными органами государств-участников Содружества независимых государств рабочие группы, которые как раз отрабатывают ту повестку дня, которая потом ежегодно сводится в заседании Межгосударственного совета. В центре внимания участников заседания вопросы об избрании на 2020 год председателя Межгосударственного совета, принятие итоговых документов и подготовка протокола 41-й сессии Межгосударственного совета. По словам специалистов, деятельность Межгосударственного совета призвана способствовать сохранению единого геодезического пространства на территориях государств-участников СНГ, что является важным звеном обеспечения обороноспособности и безопасности государств Содружества. Было подписано соглашение между нашими комитетами во время визита президента Республики Таджикистан в Узбекистан. Особенно в части развития отношений, развития сотрудничества между узбекскими и таджикскими коллегами в области геодезии, картографии и госкадастра. Совместное участие в разработке новых проектов, в осуществлении новых проектов. Также отдельно должен отметить вот на этом соглашении вопросы подготовки кадров,
повышения квалификации и переподготовки. Мы с коллегами нашли много точек соприкосновения. Они касаются выполнения проектов в области геодезии, развития спутниковых методов геодезии, выполнения научных изысканий в области геодезии, картографии, пространственных данных и провели ряд достаточно интересных дискуссий в области географических наименований. Участники заседания выразили готовность в развитии сотрудничества в области подготовки и переподготовки кадров по геодезии, картографии, кадастру и дистанционному зондированию земли. Карим Хайдар, Рану Азизи, телевидение, Таджикистан. Культурной столицей Содружества независимых государств в 2021 году станет Душанбе. Об этом было объявлено в ходе 34-го заседания Совета по культурному сотрудничеству государств-участников СНГ, который проходит в городе Душанбе. Участники встречи подводят итоги Года культуры в СНГ и участие стран в проведении мероприятий, посвященных Году книги в странах Содружества. На заседании также рассматривается реализация межгосударственной программы «Культурные столицы Содружества», деятельность базовых организаций стран СНГ по сотрудничеству в области музыкально-театрального дела и профессионального образования по направлению кино. Участники встречи также обсудили предложение о создании виртуального музея культурного наследия государств-участников СНГ. В рамках заседания рассматриваются и обсуждаются другие вопросы в сфере культурного взаимодействия. Я хочу выразить особую благодарность гостеприимным таджикским нашим коллегам этой земле за представленную прекрасную возможность этой культурной площадки для обмена мнениями, опытом сегодняшних участников заседания. В повестку дня нашего совета входит более 15 вопросов по актуальным темам культурного сотрудничества, обмену опытом, переподготовки кадров. Мы обсуждаем итоги выполнения решений предыдущего заседания Совета, которое состоялось у нас в Санкт-Петербурге, в Российской Федерации. Намечаем пути дальнейшего сотрудничества по всем отраслям и в области музейного дела, театральной деятельности, работе наших базовых организаций по сотрудничеству в области культуры. Основной документ, который сегодня мы должны одобрить на сегодняшнем заседании, это проект основных мероприятий сотрудничества государств-участников СНГ в области культуры на 2021-2025 годы. Разработка этого документа предусмотрена концепцией сотрудничества государств-участников СНГ в области культуры. Изъявили свое желание практически все страны Содружества участвовать в этом документе, и он будет у нас одобрен, вноситься на заседание высших органов Содружества, на Совет глав правительства СНГ. Сегодня на заседании участвует 9 стран из 11 стран Содружества, это высокое представительство, 3 члена Совета, это Республика Армения, Республика Узбекистан и Республика Таджикистан, и на уровне заместителей премьер-министра практически у нас представлены все страны Содружества. В Душанбе завершился 3-й международный пассажирский форум. В течение 2 дней в рамках деловой программы форума были обсуждены пути развития международного пассажирского сообщения, модели взаимодействия перевозчиков и пассажиров, формы интеграции перевозчиков и развития инфраструктуры пассажирского комплекса. Повестка форума затрагивала вопросы формирования стоимости проезда, совершенствования системы продажи билетов, внедрения на пассажирском транспорте современных информационных технологий. В мероприятии принимали участие руководители служб и предприятий пассажирских перевозок, железных дорог, государств-участников Содружества, а также специалисты ведущих предприятий в области отраслевой науки и другие. Мы встретились с коллегами в рамках 3-го международного пассажирского форума. Обсуждаем вопросы, которые возникают на пространстве 1520 в плане именно перевозок в международном сообщении. Ну и кратко делимся, конечно же, с коллегами о тех результатах, которые были достигнуты перевозчиками, железнодорожными администрациями после проведения 2-го форума. Очень интересно пообщаться с коллегами, узнать что-то новое, но и самое главное – выработать решения для дальнейшего сотрудничества, потому что вопросов много. Это основные, конечно, взаимодействия перевозчиков в рамке международных перевозок на колее 1520. Это схемы
взаимодействия железнодорожных администраций – это, конечно же, график движения поездов и продвижение поездов по участку, то есть с таможенными органами, с пограничными органами, взаимодействие в пути следования, чтобы поездки были безопасными, комфортными в плане именно вот этих международных перевозок. Далее к зарубежным новостям. В Исламской республике Афганистан в результате 2 террористических актов погибли около 50 человек. Еще десятки пострадали. Все раненые доставлены в больницу. Среди жертв теракта есть женщины и маленькие дети. В Исламской республике Афганистан в результате 2 террористических актов погибли около 50 человек, еще десятки пострадали. Все пострадавшие доставлены в больницу. Среди жертв теракта есть женщины и дети. Первый взрыв прогремел утром в городе Чарикар, провинции Парван. Смертник на мотоцикле привел в действие взрывное устройство на контрольно-пропускном пункте. В результате 26 человек погибли, в том числе женщины и дети. 42 ранены. Второй взрыв раздался час спустя в Кабуле. Как сообщили позже в МВД Афганистана, погибли 22 человека, 38 получили ранения. И в завершении выпуска вновь местные новости. На базе женского совета селения Дехканабот города Гиссар при содействии молодежного экологического центра был создан общественный энергетический комитет, целью которого является улучшение доступа населения к энергоресурсам. Женщины-фермеры, женщины-домохозяйки, активистки из 5 сел Гиссара объединились в единый женский совет, который помогает семьям улучшить их жизнедеятельность. Активно внедряют различные технологии альтернативных источников энергии и энергоэффективности. Далее все подробности у моих коллег. Женский совет села Дехканабот, город Гиссар, помогает информационно и практически семьям селений для улучшения их жизнедеятельности. Активно внедряет различные технологии альтернативных источников энергии и энергоэффективности. Также проводятся общественные работы по утеплению зданий, изготовлению энергоэффективных тандуров и печей. Одним из ярких примеров использования солнечной энергии является солнечный водонагреватель, помогающий обеспечить домохозяйство горячей водой, а также солнечная кухня. Это нехитрое устройство, принцип которого основан на концентрации солнечных лучей, позволяет вскипятить воду и приготовить еду. Наш центр учит женщин быть более экономически независимыми. Мы внедряем методы адаптации к изменению климата, строим теплицы, обучаем заботиться о плодородии почвы и водосбережении при поливе. Помимо этого, женщины активно обучаются швейному мастерству и народным ремеслам. Нигора Рахимова, Рану Азизи, телевидение Таджикистан. Уважаемые телезрители, это были все те новости, о которых мы успели вам рассказать к этому часу. О развитии событий на нашем канале, как обычно, в 20:30. Будьте здоровы и не переключайтесь.